Добрый вечер. На ТНВ новости в студии Альбина Слагараева. И вот о чем расскажем сегодня. Должны ли казанцы платить по счетам? Управляющие компании с исполкомом, видимо, как-то договариваются, самовольно устанавливают тарифы, завышают эти тарифы. На чью сторону встанет Конституционный суд Республики Татарстан, выясняла Александра Севастьянова. Камеры, ошибки, споры. Не хотят ввязываться, то есть это судебная процедура, либо заявление в прокуратуру. О законопроекте, который может облегчить жизнь водителям. Подробнее Альбина Минибаева. Неделями без лекарств. Это надо с запасом каждый месяц ходить за этим рецептом. А там врач, она тоже ругается. Почему в аптеках Нижнекамска не хватает льготного инсулина, узнавала Алина Бережная. Чтобы не переплачивать, платить отказались вовсе. Сегодня в Конституционном суде республики рассмотрели дело сразу нескольких заявителей. Жители Казани уверяют, им завышают счета за коммунальные услуги. Дом в Казани оплатить приходится по московским ценам. Причем, по их словам, завышение делают намеренно. Так ли это, разбиралась Александра Севастьянова. Не доверяете отвод конкретно какому-то судье? Нет, конкретно всему составу судей. Такое в Конституционном суде встретишь нечасто. По словам заявителя, она не доверяет всему составу судей. Состав суда уходит в совещательную комнату. Ходатайство посчитали безосновательным, и дело сегодня все же рассмотрели. Жители нескольких домов в Казани обратились с жалобой. Счета за коммунальные услуги им начисляют неверно. Никто не контролирует эти тарифы. Управляющие компании с исполкомом, видимо, как-то договариваются, самовольно устанавливают тарифы, завышают эти тарифы. Мы не знаем, за что мы платим. Я считаю, что власти, исполком обязаны не быть в сговоре с управляющими компаниями, они обязаны помогать жильцам. По словам Ольги Заединовой, бывшего председателя ТСЖ Читаева-20, жители дома сильно переплачивают по счетам. Поэтому женщина вообще отказалась платить за коммунальные услуги. Сейчас Ольга живет на 2 города – Казань, Москва. Сравнивает тарифы там ниже за 85 квадратных метров, 5500. В Казани 65 квадратных метров обходится в 5800. Управляющие компании, кроме того, что нам завышают тарифы по сравнению с Москвой, у нас еще и разворовываются деньги. В ответ на это управляющая компания отмечает, тарифы, утвержденные исполкомом, имеют лишь рекомендательный характер. У жильцов есть полное право на общем собрании самим утверждать тарифы, которые их бы устраивали. Сегодня в целом вот у нас 550 домов, у нас ни одного дома еще не предлагали, никто, собственники, не принимали решения по установлению своих тарифов. Я сказал, что таких премий практически нет. Почему не инициирует общее собрание жильцов? Сегодня интересовались и на судебном заседании. На это заявители ответили: соседи пассивные, никто не соберется. По закону Конституционный суд примет решение через месяц. Именно тогда станет известно, нарушены ли права жильцов. Если да, то к ответственности привлекут исполком, и тарифы за коммунальные услуги действительно придется снизить. Александр Севастьянов, Ильшат Мухаметов, ТНВ, Казань. Татарстан обеспечен теплом на 100%, и это несмотря на то, что 60% тепловых сетей изношены, а долг за ЖКХ у татарстанцев больше 5,5 миллиардов рублей. Об этом сегодня говорили в Кабмине республики. Самая плачевная ситуация по сетям в Бугульме и Зеленодольске. Эти города на особом контроле, добавил замминистра ЖКХ Алексей Фролов. До сих пор на контроле и у РУСУ. Здесь, после остановки ГРЭС, жители полностью перешли на индивидуальные котлы. Исключением стали лишь 2 квартиры. Сейчас они в списке отказников. У них тепла нет, конечно, страдают соседи, которые соседствуют с этими квартирами. Но на сегодняшний день все ресурсы для того, чтобы обеспечить их теплом, имеются. С ними будет работать служба судебных приставов в административном порядке. Там будут применены, я так понимаю, санкции, штрафы. Очередь за счастьем. Сегодня в Казани новоселье отметили 255 татарстанских семей. Ключи от квартир в одном из домов микрорайона Салават-Купере им вручил глава Госжилфонда Талгат Абдуллин. Среди счастливых новосел – переселенцы из аварийного жилья, ветераны Великой Отечественной войны и участники соципотечной программы. Очень рада. По сравнению с тем, что мы, конечно, где живем, это очень большое пространство, во-первых. Во-вторых, будет отдельная комната для ребенка.
Не выходя из дома и не встречаясь с инспекторами ГИБДД. Депутаты Госдумы предлагают упростить процесс оспаривания ошибочных штрафов с видеокамер. Делать это дистанционно, без прокуроров, судов и самих инспекторов. Альбина Минибаева узнала, как может поменяться жизнь водителей, и вспомнила самые курьезные случаи. Во двор стоит вот эта вот камера. Она расположена таким образом, что для того, чтобы мне заехать во двор, мне нужно резко сбавить скорость. Из-за этой камеры практически каждый житель 97-го дома по улице Павлюхина завален письмами счастья. Несогласных много, но оспаривают единицы. Ведь сейчас все доводы слушаются только в суде. Хождение по судам сама по себе штука неприятная, но занимает очень много времени, тем более придешь в суд к назначенному времени, очень часто заседание переносится и так далее. Не согласен, оспорил письмо счастья дистанционно. Такой законопроект разрабатывают депутаты Госдумы. Водители смогут поспорить с камерой, уже сидя за своим компьютером. Это, как правило, те случаи, когда сами же сотрудники видят, что, например, номер транспортного средства указан неправильно, но в силу закона у сотрудников ГИБДД нет самостоятельного права на отмену данного постановления. А конверты приходят часто. Казанцы получают их из-за превышения скорости эвакуатора и за то, что тень переехала стоп-линию. Курьезно, но деньги просят реальные. У моего брата пришел штраф на автомобиль, который вообще у него не существует. Сложнее всего водителям, которых якобы поймала вот такая вот камера не в родном городе, а чужом, проезжая мимо. И таких инцидентов, по мнению законотворцев, немало. Происходит они чуть ли не с каждым вторым автовладельцем. Это даст возможность человеку быстро и, что самое главное, без лишних усилий воспользоваться своими законными правами. Пока же получил письмо, платил и забыл, говорят автолюбители. Для этого нужно столько потратиться. И, я не знаю, адвокаты, не адвокаты и так далее. А если это будет именно какой-то ресурс, то, по сути, человек, не выходя из дома, с рабочего места, может просто приложить все документы. По задумке законотворцев, дистанционно оспорить факт можно будет с помощью интернет-ресурса. Наши депутаты говорят, что винить только видеофиксаторы не стоит. Фотографии, он же кто-то сидит, читает, он же устает. Он же может совершить ошибку техническую. Пока законопроект в разработке, но у водителей уже вызвал бурное обсуждение. Признают его необходимым. Теперь главное дождаться его принятия. Альбина Минибаева, Ринат Сафин, ТНВ, Казань. Роспотребнадзор опроверг информацию о вирусе ящера, якобы найденного в продукции компании «Вимбельдан». Сегодня в соцсетях появились сообщения, предостерегающие от покупки и употребления молочной продукции известной компании. Однако Роспотребнадзор Башкортостана заявил, что эта информация не имеет под собой фактических доказательств и сообщение носит фейковый характер. Напомним, вспышка ящера была обнаружена в Туймазинском районе. С 5 октября там введен режим чрезвычайной ситуации. В Татарстане установлены санитарные посты. В городских аптеках нет льготного инсулина. На это жалуются диабетики Нижнекамска. Лекарства приходится ждать месяцами. А тем временем препарат входит в список жизненно необходимых. Почему диабетиков оставили без инсулина? Алина Бережная. 13 лет Владимир Пестов живет с диагнозом сахарный диабет. Последние 3 года мужчина на инсулине. Однако вот уже неделю он без препарата. В аптеках Нижнекамска по льготным рецептам его нет. Это надо с запасом каждый месяц ходить за этим рецептом. А там врач, она тоже ругается, говорит, часто я не могу тебе выписывать. Вот мне положено на 40 дней. Через 40 дней приходи, я тебе еще выпишу. Таких, как Владимир, в одном только Нижнекамске более 6 тысяч. И многие утверждают, в аптеке льготные лекарства приходят с задержкой в неделю, а то и больше. Да, есть возможность купить препарат и за деньги. Но тот же инсулин Лантус стоит больше 4 тысяч. И его хватает ровно на месяц. Сейчас заведующий приедет. Я на камеру ничего говорить не буду. На перебои с инсулином в Нижнекамске жалуются уже 1,5 года. Каждый месяц диабетики выстраиваются в огромные очереди за препаратом, но бесплатного лекарства на всех не хватает. Есть же регистр как региональных, так и федеральных льготников. Мы на этих пациентов заявляем лекарственные препараты, но эти заявка, она формируется, вот считайте, в августе месяце 16 на 17 год, то есть с 1 января 17 эти пациенты начинают получать. А уже в течение 17 еще каждый день, каждый месяц, выявляется определенное количество пациентов. Мы же не предполагаем, мы же не знаем, сколько у нас выявится пациентов. Сегодня в Татарстане более 85 тысяч человек, кто зависит от инсулина. Возможно ли увеличить поставки препарата или хотя бы сделать резервный фонд? Минздрав переадресовал этот вопрос в Техмедфарм. Именно они поставляют препарат в аптеке. Проблем с поставками инсулинов в рамках заявок нет.
Проблемы возникают в связи с выпиской рецептов вновь выявленным больным сверх выделенных лимитов финансирования. Эта ситуация характерна для многих муниципальных районов Татарстана и находится на рассмотрении в Министерстве здравоохранения Республики Татарстан. Пока навстречу нуждающимся в инсулине идут аптеки. Рецепт они ставят на гарантийный срок и в течение 10 дней льготнику лекарства выдают. Однако это не решает проблему в полном масштабе. Алина Бережная, Регина Сулейманова, Максим Липин, Марат Саидгараев, ТНВ, Нижнекамск, Казань. Бюджет республики готов к первому чтению. Финансовый документ рассмотрели все комитеты Госсовета. Сегодня последнее слово сказали в Комитете по бюджету, налогам и финансам. Так, расходы и доходы составят около 200 миллиардов рублей. Дефицит более 2 миллиардов. Как и в предыдущие годы, большая часть расходов социальной направленности. Как отметил министр финансов, хорошим подспорьем казне Татарстана станет реструктуризация госдолга республики в размере 12 миллиардов рублей. Ежегодно от тех долгов, которые имеет каждый субъект, будет оплачивать ежегодно по 5% от общей суммы. И уже доходя до 7 лет будет решаться, или он полностью погашает, или же еще на 5 лет будет продлеваться. Это новости на ТНВ и далее в программе. Профессионалы в Абу-Даби. Это называется так, беседка из 12 сегментов. Как проходит всемирный чемпионат WorldSkills и справляются ли татарстанские участники? Лена Синатуллина. Семья – цель одна. Это действительно то, что стоит делать. Авторы проекта в объективе ТНВ «Большая семья» подвели его итоги. Ждать ли продолжения, выяснял Рамиль Шайдуллин. Рустам Минниханов наградил Зилю Валееву орденом Дуслык. Директор музея-заповедника «Казанский Кремль» удостоена награды за значительный вклад в сохранение, возрождение и популяризацию историко-культурного и духовного наследия республики. Вперед со всем миром! Сегодня в Сколково обсуждали, как цифровая экономика входит в жизнь россиян. Если раньше Россия брала пример с продвинутых в этой области стран, то сейчас, уверены специалисты, во многом сама задает тон. Электронная запись к врачу и оплата госуслуг – все это стало обыденностью. О том, что еще в планах и какие направления сотрудничества у России с Сингапуром, говорили в рамках форума с участием делегации республики. Подробности в репортаже нашего собственного корреспондента в Москве Дины Газалиевой. Передавать свои эмоции и чувства через сеть. По мнению известных футурологов, в будущем это станет возможно, причем уже в скором. Мир изменит квантовые технологии, появятся новые, более мощные компьютеры. И это лишь одна из тем, которые обсуждаются в эти дни в Сколково, где проходит традиционный форум «Открытые инновации». О новых технологиях, в том числе выстраиванию взаимоотношений между Россией и Сингапуром, говорят члены высокой правительственной комиссии. Она стартовала сегодня в подмосковном Сколково с утра в несколько этапов. Особое внимание в дискуссии отношений между Татарстаном и Сингапуром. Межправительственная комиссия сегодня заседала в 8-й раз. В этом году в ней председательствует Россия. Игорь Шувалов и Рустам Минниханов практически весь свой рабочий день посвятили гостям, по пунктам разбирая все направления сотрудничества сторон. Вопросы региональной вовлеченности в некоторые программы в Сингапуре. И здесь лидером, конечно, является Республика Татарстан и президент республики Минниханов Рустам Нургалиевич. В том числе мы обсудили эти вопросы. Сингапурский коллега Игоря Шувалова Тарман Шанмугаратнам вторит ему и подчеркивает, что сам хотел бы посмотреть воочию, как работает особая экономическая зона Алабуга и Иннополис. Его строили в соавторстве с сингапурскими мастерами. Сам Рустам Минниханов с членами делегации виделся буквально пару недель назад у них на родине. Татарстан в очередной раз с интересом изучал опыт города-государства, теперь уже в сфере обустройства городской среды. Программа озеленения, развития общественных пространств. И, конечно же, это очень полезный опыт, мы их будем реализовывать в нашей республике. Еще раз хочу поблагодарить за возможность посетить вашу страну, за поддержку и приглашаю наших сингапурских партнеров также в проекты нашей республики, в том числе и по оказанию услуг, и в области агропромышленного комплекса. Продолжение этот разговор получил уже на российско-сингапурском деловом форуме. Все, кто сидели в зале, с интересом слушали докладчиков. Впереди у двух стран и российских регионов сотрудничество по линии виртуальной медицины и взаимное развитие цифровых экономик. В будущем году исполнится 50 лет, как между странами установлены дипломатические отношения. К этой дате стороны планируют запустить еще больше совместных проектов. Дина Газалиева, Виталий Лукьянов, Александр Ярошев, Марат Закиров, ТНВ, Московская область, Сколково.
30 тысяч новых друзей, тысячи идей и сотни проектов. В Сочи сегодня второй день Всемирного фестиваля молодежи и студентов. Он обещает стать самым масштабным за последние 70 лет. 118 стран прислали сюда своих делегатов, чтобы пообщаться и подружиться. Одним из них стал наш корреспондент Арман Костанян. Ему я и передаю слово. Всем привет! Делегация Татарстана продолжает покорять форум, Всемирный форум молодежи и студентов. Уже на сегодняшний день участникам удалось побывать на большом количестве различных мастер-классов, встретиться с известными людьми, с различными политическими деятелями, с деятелями культуры и, конечно же, с известными спортсменами. Мне очень понравилось. Здорово, что здесь представлено очень много регионов, и мы знакомимся с их культурой и традициями, обычаями и кухней. Да, и несмотря на то, что везде очереди, в этих очередях мы тоже весело проводим время, знакомимся с новыми ребятами. Сейчас третий день фестиваля, Всемирного фестиваля молодежи и студентов. Наша республика уже успела встретиться и с Морозовым, и с Лавровым, и с Эллой Памфиловой, и со многими-многими другими известными личностями. Мы довольны, заряжены, нам очень нравится, нас хорошо кормят, хорошие условия. И мы очень рады, что мы смогли сюда приехать. Короче говоря, участники продолжают черпать информацию, обмениваться опытом с различными участниками из совершенно разных стран мира. На этом пока все. Смотрите нас и до новых встреч. Пока. Спасибо, Арман. Это был Арман Костанян с фестиваля в Сочи. Не менее красочно сейчас и в Абу-Даби, в Арабских Эмиратах, проходит мировой чемпионат рабочих профессий WorldSkills. Уже третий день в профмастерстве соревнуются юные плотники и слесари, каменщики и соцработники, повара и флористы. Среди 1500 участников со всего мира и 8 татарстанцев. Как справляются наши и почему республикой заинтересовались иностранцы? Лина Зинатуллина со специальным репортажем из Арабских Эмиратов. У пальмы небоскребов на этой неделе новые соседи. Столица Арабских Эмиратов Абу-Даби стала еще и столицей молодых профессионалов. Весь масштаб чемпионата WorldSkills не вместил даже огромный выставочный центр «Аднек». Снаружи построили специальные павильоны. И пока на улице плюс 33, борьба внутри не менее жаркая. Полсотни компетенций и больше 100 тысяч квадратных метров рабочего пространства. Реальные навыки здесь в максимально реальных условиях. Строители за настоящими профессиональными станками, повара на ресторанных кухнях. В павильоне ландшафтных дизайнеров вырос целый сад с пальмами, а площадку официантов можно спутать с кафе. А вот узнать, за кого поболеть, везде одинаково легко. По национальным флагам. Казанец Булат Галиуллин не забыл и о малой родине. Повесив рядом флаг Татарстана, юный плотник строит беседку. На мировом этапе он впервые, но верит в удачу. В прошлом году тоже в день рождения я участвовал в Москве региональном чемпионате. Там тоже первое место занял. Надеюсь, здесь что-то будет. Одним везением, конечно, не обойтись, да и вызубрить навыки не получится. Ориентироваться приходится на месте, а соперники не дают расслабиться. Сильные корейцы, по-моему, уже готовы. Второй модуль уже делают, по-моему. Уже приготовили. У меня только второй начался. Из Татарстана на WorldSkills 8 ребят. Российскую сборную они представляют в мобильной робототехнике, медуходе, плотницком деле, инженерной графике. Одни участвуют, другие наблюдают. Казани тоже предстоит принимать мировое событие. Это первый и последний шанс у нас действительно здесь окунуться в эту атмосферу, отработать вместе с местными оргкомитетами, с местными организаторами все моменты. Уже сейчас гости со всего мира знакомятся с Казанью как с хозяйкой следующего чемпионата. На интерактивном стенде столицы Татарстана иностранцы успели не только подружиться с талисманами казанского WorldSkills, но и полюбить национальную кухню. Интерес такой, что каждый день готовят по сотне эчпешмаков. Ваша еда мне понравилась, и сегодня я заинтересовался Татарстаном. Говорят, что разные культуры и религии там живут в мире, и что у вас есть даже свой собственный президент. Ну а сейчас чемпионат продолжается в Абу-Даби. Завтра финальный день соревнований и выставка готовых работ участников. А вот имена победителей придется подождать до пятницы. Лина Зинатульна, Марат Зайдуллин, ТНВ, Абу-Даби. Не по своему хотению, а почему-то велению. Якобы один из телеграм-каналов несколько дней обсуждает слух, что на фестиваль Папа Фест отцов загоняли насильно. Так, мол, хотели отвлечь горожан от других проходящих в этот день митингов. В распоряжении нашей редакции оказалось одно из приглашений на фестиваль. Вот здесь, как сказано, цитата. «Кто желает поучаствовать и совместить приятную осеннюю прогулку, пошуршать листьями, можно всей семьей». Сами судите, как это можно считать обязаловкой и в какой тогда форме вообще приглашать на фестиваль? И как информировать родителей? Если даже такое лиричное предложение некоторые посчитали требованием к обязательному исполнению.
Большая семья – это подвиг. Сегодня за круглым столом перед ведущими изданиями Татарстана ТНВ раскрыла все карты масштабного социального проекта в объективе ТНВ «Большая семья». Больше 120 многодетных, полгода съемок и 2000 трансляций. Почему их истории проникли в самую душу? И будет ли продолжение? Рамиль Шайдуллин. Радостные дети и счастливые родители. С мая по октябрь такие кадры день ото дня заполняли и эфир новостей, и сетку вещания ТНВ в целом. Число трансляций роликов дошло почти до 2000, сюжетов больше 120. Десятки новых героев телеканала. Объединяло одно – у каждых по 5 и более детей. Это такой вот жизненный, в каком-то смысле, подвиг. Жизнь ради каждого ребенка наперекор проблемам и неурядицам. Эта черта многодетных родителей вдохновила команду ТНВ на новый проект, символично стартовавший в День семьи, любви и верности. Проект дал нам понять, что многодетные мамы, они в какой-то степени герои, что в этих семьях есть истинная любовь. Сегодня за круглым столом ведущие журналисты топ-изданий республики. Вопросы о целях проекта. Руководство канала отвечает откровенно. Да, это не рейтинг, но это действительно то, что стоит делать. На один проект были брошены серьезные силы телеканала. Сетку заполнили регулярные сюжеты в новостях, опросы общественного мнения и ток-шоу. Главным было донести до каждого, что счастье действительно в большинстве. Вот этот вот проект, он развернул именно, может быть, общественность и органы госвласти именно, может быть, даже не к проблемам этих семей, а наоборот, к какому-то позитивному опыту. Проблемы тоже были, и они решались. Так Шигаповым из Нурлата проект помог получить коляску для ребенка. 22 семьи отдохнули с ТНВ в столице. Проект зажег всех и, похоже, надолго. Хочется, чтобы на нашем канале мы родили еще такой проект, который бы вызывал огромный интерес, желание видеть, смотреть, присоединяться. Каким и когда предстанет новый проект от ТНВ, пока загадка. Известно лишь одно. Главными героями останутся люди с большим сердцем. Рамиль Шайдуллин, Марат Саидгараев, ТНВ, Казань. И на такой жизнеутверждающей ноте мы завершаем выпуск. Впереди вас ждет спорт и прогноз погоды. Я же прощаюсь до завтра. Всего доброго и до свидания. В поисках выгодного предложения ипотеки вы обходите много адресов. Заоблачное, высокое, среднее, рыночное. Но если вы ищете низкую ставку, запишите. Выгодная. Банк Аверс. Доступная ипотека здесь. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции, за один сеанс. 292 66 77. Поехал за мебелью, выиграл квартиру. Розыгрыш призов на 4 миллиона рублей. Мебельград. Счастье рядом. Из десятка предложений мы выбрали Южный парк. И это не случайность, а взвешенное решение. Современные квартиры по отличным ценам. Квартира в Южном парке – это новый уровень жизни для вас и ваших детей. Имплант, абатмент и металлокерамическая коронка всего за 35 тысяч рублей. Только до 15 ноября в сети клиник «Городская стоматология». Артроз, остеохондроз, гипертония, варикоз. Болезней много, аппарат один. Алмак 01. Осень, цены сбросим. В октябре скидка на Алмак 01 в аптеках Вита, Казанские аптеки и аптеках Государственная сеть. Где все? Стиральный порошок «Лоск Автомат» в ассортименте 3 килограмма 173 рубля 90 копеек. Шоколад «Милка» молочный с изюмом и фундуком 90 грамм 54 рубля 90 копеек. Все здесь, в гипермаркете «Эссен». Күңелләрне яулап, йөрәкләрне тетрәндергән сез яраткан җырлар. 5-нче Алтын йолдыз Болгар радиосы милли музыка премиясе. Җырчыны гына түгел, ә җырны иҗат итүчеләрне дә тәбрикләүче ел вакыйгасы. Алтын йолдыз.
Добрый вечер. Время новостей «Спорт» на ТНВ, в студии Алмаз Гафиятов. Суперкубок женского волейбола остается в Москве. В матче второго тура чемпионата страны, в котором был разыгран трофей, казанские девушки проиграли столичному «Динамо». Первую партию матча волейболистки из Казани провели хорошо и смогли опередить соперниц на 3 очка. Однако в последующих сетах хозяйки площадки были точнее. Местная «Динамо» выиграла 3 сета подряд. Одержали победу в матче и взяли еще и суперкубок страны. Этот трофей разыгрывается между победителем чемпионата и обладателем национального кубка прошлого сезона. Самой результативной волейболисткой встречи стала москвичка Наталья Гончарова, настрелявшая 30 очков. В составе казанского «Динамо» наиболее продуктивной в наборе очков оказалась Наталья Мамадова. Два элемента, которые сегодня явно, скажем так, должны были быть у нас лучше, а у «Динамовского» не получилось явно лучше, это подача и прием. Значит, мы подавать должны были острее, это безусловно. Вот так вот. И, конечно, мы плохо справились с приемом. Новички не признают авторитетов, а ТНВ выбивается в единоличные лидеры. В Казани стартовала осенняя часть корпоративного турнира бизнес-лиги по мини-футболу. С первого тура команды показывают конкурентный и равный футбол. Судьба матча решалась на последних минутах. В этом году в ряды новичков вступили сразу 3 коллектива – Инкомсистем, Транснефтепродукт и ПВЦ. По первому касанию мяча стало ясно, легкой прогулки старичкам ждать не придется. После первых матчей турнирная таблица выглядит следующим образом. ТНВ идет без поражения, на второй строчке НПП ГКС замыкает тройку лидеров команды Инкомсистем. Основная борьба еще впереди. По регламенту каждый коллектив проведет по 2-3 матча в каждом туре. А в середине декабря в манеже центрального стадиона состоится новогодний кубок. По первому туру сразу стало ясно, что уровень команд выровнялся. И действительно, самый популярный счет был 0-1. Поэтому это говорит о том, что команды серьезно настроены. 10 медалей пополнили копилку сборной Татарстана по дзюдо. Именно столько наград завоевали наши на первенстве Приволжского федерального округа среди юниоров до 21 года, которое завершилось в Перми. Так, золото досталось Айлине Мазитовой в весовой категории до 48 килограммов. Девушка представляет спортшколу «Олимпийский» из Набережных Челнов. Также чемпионство оформили Никита Алексеев, Данила Гончаров и Кирилл Бойко из спортшколы «Батыр». Победители и призеры у юниорок, а также финалисты у юниоров представят республику и округ на первенстве России, которое будет организовано в Иркутске. И это все новости спорта в данной минуте. Будьте здоровы и занимайтесь спортом. До свидания. Здравствуйте! Вы смотрите прогноз погоды на ТНВ. Спонсор выпуска – изготовитель корпусной мебели на заказ «Данил Мастер». Быстро и качественно. Изготовим кухню по вашим размерам. 3D-проект кухни, доставка, установка бесплатно. Только в октябре назовите пароль «ДМ Мебель» и получите 25% дополнительной скидки на вашу кухню. «Данил Мастер». Настало время низких цен. Казань, Восстание 23, телефон 2167-166. Ну что ж, а теперь о погоде. Пасмурный циклон продолжает управлять погодными процессами в республике. По данным сервиса Яндекс.Погода, в предстоящие сутки на юго-востоке Татарстана ожидается переменная облачность. Во второй половине дня пройдут дожди. Ночью будет до 4 градусов тепла, днем же до плюс 8. На северо-востоке республики пасмурно, местами дождь. Ночью плюс 4, днем до 7 градусов тепла. На севере Татарстана облачно, временами ожидаются осадки. Ночью плюс 4, днем же до 8 градусов тепла. На северо-западе республики облачно, во второй половине дня пройдут дожди. Температура воздуха ночью составит до 4 градусов тепла, днем будет плюс 7 градусов. На юго-западе Татарстана облачно с прояснениями, ожидаются дожди. Ночью плюс 3, днем до 8 градусов тепла. И в центральном районе республики будет пасмурно и дождливо. Температура воздуха ночью составит плюс 4 градуса, днем будет до 8 градусов тепла. В последующие сутки ночные и дневные температуры сравняются и по-прежнему ожидаются осадки. Республиканская стоматологическая поликлиника приглашает региональных льготников на бесплатное зубопротезирование. Адрес Казани, Бутлерова, 16. Запись по телефону 236 42 97. Высокий доход ближе, чем кажется. Кредитный потребительский кооператив «Семейная копилка» объявляет акцию. Только в октябре при оформлении сбережений по программе «Накопительная» предоставляем пайщикам сертификат на покупку бытовой техники. Все подробности по телефону 239 17 36. Город Казань, улица Чистопольская, 55.
Спонсор выпуска – кредитно-потребительский кооператив «Семейная копилка». Время идет, доход растет. Адрес Казани – улица Чистопольская, дом 55. Предстоящей ночью в Казани будет пасмурно и до 4 градусов тепла. Днем ожидается дождь. Температура воздуха составит плюс 8 градусов. Ветер юго-западный, порывистый. Атмосферное давление составит 749 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 81%. Магнитное поле Земли спокойное. Санаторий Бакирова – одна из ведущих здравниц Татарстана, известная далеко за пределами как республики, так и России. Ежегодно здесь поправляют свое здоровье более 17 тысяч человек. Целебной грязи и чудодейственный климат, забота опытных врачей и гостеприимный персонал помогут вам поправить свое здоровье. Хотите почувствовать тепло? Хотите почувствовать заботу? Целебный, комфортный, уютный. Санаторий международного уровня. Пора в Бакирово.